Просто такое на самом деле редкое явление, когда родные тоже присутствуют на концерте. Очень радостно, что здесь и моя мама, и моя старшая сестра, и племянник, и Мишин папа, и Мишина племянница, насколько я знаю. Где-то не сидят. Так, ну что ж, у нас такой плавный получился вход в нашу песенную музыку. Да, и сейчас мы споем еще одну колыбельную, вот, ее написала Катя, о северных рыбах, которых вы видели, не в естественной, конечно, среде обитания, а в искусственных водоемах глиняных халаток, в которых вам запекли. Вот. Ну что ж, колыбельная. А эта колыбельная написана под впечатлением от произведений Бориса Шеркина. Я в 2020 году весной на неделю уединялась, не общалась ни с кем и просто читала его и читала. И настолько меня потрясло это наследие нашего русского языка, что родилась песня. Это первая моя песня, и она зазвучала внутри. До сих пор, мне кажется, звучит. И мне кажется, что все люди, кто рожден где-то рядом с большим водоемом, будь то река, море или океан, они имеют какую-то связь с этой водой. И жить в городе, где нет водоемов, не очень хотят и любят. И в том числе я, например, выхожу к реке часто и пою реке. Ну и какое-то ощущение есть, что она уносит со своими водами все лишнее и наоборот дает сил свежих. Вместе со своим потоком и бурной жизнью, которая в ней есть. Поморская колыбельная. Покачаю зыбку, убаюкать рыбку, баю-баюшки сижок, спиро года, которые вот здесь происходят события, строится корабль, и
так или иначе, все как-то сводится к теме моря и кораблей. И сейчас прозвучит песня, наверное, которая посвящена этому месту, дружбе корабелов и тех, кто готов идти в неизвестность, в море. Да, они там идут, по правому боку. Коля постылила несытных чередов. Вспомни, как на бальдаже волны берут, как птичьи песни за душу берут города. Грусть навались на весло, коли накатит тоска, накати на волну зелену, коли пучины, кручины берут на излом, ты собирайся, мы встретимся на берегу. Жукчи, карманки, пучая, и мы на волю случая опремся, будто на друзей плечо. Хоть в море, хоть в излучине, с товарищем не скучно мне, целует солнце мачту горячо. Целует солнце мачту за речой.